Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Код Изобилия. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня в этом видео мы поговорим о том и посчитаем с вами, кем вы были в прошлой жизни. Многим людям это интересно узнать, поэтому обязательно досмотрите это видео до конца. А прямо сейчас подпишитесь на канал Код Изобилия, ставьте лайк этому видео и обязательно поделитесь этим видео с теми, кому вы знаете, что эта информация будет полезна и важна. И, как мы уже сказали, мы предлагаем вам узнать, кем вы были в прошлой жизни. Для этого вам нужно сложить все цифры вашей даты рождения. Например, вы родились 24 февраля 1995 года. Итак, мы все сплюсовываем, и у нас получается циферка 32. Затем нужно продолжить складывать до простого числа. 3 плюс 2 у нас получается 5. И 5 число нашей души, с помощью которой мы с вами можем узнать, кем мы были с вами в прошлой жизни. Это поможет нам понять, почему нам так, например, сложно добиваться тех или иных целей, что нам нужно поменять, над чем нам нужно поработать. Достаточно важная информация для каждого человека. Итак, рассказываем обо всех значениях. Если у вас получилась единица, то это означает, что ваша прошлая жизнь была связана с искусством. Возможно, вы были писателем, художником, правда, использовали вот именно свои способности больше как хобби. И реальный доход вам приносили прикладные науки. Поэтому, если вы сейчас на данный момент работаете экономистом, бухгалтером, программистом, и вы видите, что вам это очень тяжело, дело в том, что это наложил отпечаток свой прошлая ваша жизнь. То есть вы любили искусство, вы были заняты в искусстве, и сейчас наука математический склад ума, и вам где-то у вас происходит дисбаланс, дисгармония, и, соответственно, это приводит к тому, что вам это неинтересно. Поэтому, как вариант, вы, допустим, работаете на работе, и, кроме того, время от времени уделяйте внимание своему хобби. Развивайте его, и таким образом ваша душа будет открываться потихоньку. Далее, если у вас получилась двойка. Двойка говорит о том, что в прошлой жизни вы занимали руководящую должность. Как вариант, были политиком или работали даже в благотворительной организации. В общем, вы стремились сделать жизнь людей лучше. Еще один возможный вариант, вы были даже связаны, возможно, со сценой. Если у вас при расчете получилась троечка, это означает, что ваша прошлая жизнь была связана с ораторским искусством. Возможно, вы часто выступали перед публикой или были даже, возможно, преподавателем. Такие люди с числом 3 в предыдущем воплощении могли увлекаться эзотерикой или религией. Далее четверка. И четверка нам говорит о том, что в прошлой жизни вас привлекали точные науки. Возможно, вы были ученым, механиком. Возможно, вы создавали что-то новое и постоянно экспериментировали. Также ваша деятельность могла быть связана и с денежным оборотом. Далее, если у вас получилась пятерочка, если у вас получилось число 5, то это говорит о том, что ваша прошлая жизнь была связана с законами. То есть, возможно, вы были судьей, вы были или адвокатом, как вариант могли быть юристом. В общем, так или иначе вы помогали людям. А еще вы могли быть купцом или, возможно, продавцом, по-нашему бизнесменам. Поэтому смотрите, если у вас именно пятерка и вы заняты тем, чем надо, значит, вы продолжаете дело из прошлой жизни. Далее шестерка. И число 6 говорит нам о том, что в прошлой жизни вы развивались духовно, служили людям или даже как вариант занимались благотворительностью. Возможно, вы работали в церкви или были врачом. К тому же вы зарабатывали много, но часть
денег вы отдавали другим людям для того, чтобы они могли также развиваться и не жить в нищете. Так что, если вы чувствуете вот у себя на данном этапе вот такую способность, возможность помогать людям, возможно, даже не обязательно деньгами, знаете, это у вас осталось из прошлой жизни. Далее семерка. Если при расчете у вас есть семерка получилась, то это означает, что всю свою прошлую жизнь вы посвятили именно науке. Вполне возможно, что даже у вас не было семьи, потому что все свободное время вы тратили на интеллектуальное развитие. Как бы то ни было, но в этой жизни вам нужно все-таки постараться создать свою семью. Вот то гнездышко, в котором вы будете напитываться вот энергетикой счастья, энергией добра, любви. Поэтому у тех, у кого семерка, обязательно не только посвящайте свою жизнь науке, работе, друзьям, но и обязательно сделайте так. То есть вы должны выполнить одну из главных задач каждого человека – создать свою семью и пройти определенные моменты в семье, знаете, сдать определенные уроки. Далее у нас восьмерка. И вы знаете, вот именно восьмерка говорит нам о том, что в прошлой жизни вы добились огромного успеха в работе. И именно эта работа была связана с продажей даже недвижимости. Так что достаточно вы успешный человек на данный момент в прошлой были в жизни. И, кстати, и прямо вы сейчас также, то есть у вас есть все способности, возможности для того, чтобы в этой жизни также стать великим человеком. Так что попытайтесь вспомнить, уделяйте внимание своей интуиции, развивайте себя. И последняя цифра 9. Если у вас получилось число 9, то в прошлой жизни вы, скорее всего, были коллекционером. А еще вы могли заниматься искусством, творчеством или даже модой. В общем, вас привлекало все красивое и интересное. Поэтому, если у вас сейчас есть вот такое вот желание заниматься модой, красотой, бьюти-сферой, обязательно занимайтесь, потому что таким образом вы будете развивать эту сферу и сможете взять вот те знания, те опыт с прошлых своих жизней. Кто-то скажет, ну а если я жила там в каком-то еще в 15-14 веке, вы должны понимать, что азы, они всегда остаются. А нам нужно только смотреть на тренды и смотреть на то, что происходит в мире, и это уже объединять, миксовать и делать, знаете, что-то новое и интересное.